Снегом все запорошило, дуют сильные ветра, а сяд с пустым кувшином за водой бежит с утра. На щеках олеют пятна, как бы не было беды, ох, вернуться бы обратно, да ведь в доме нет воды. А морозище с наскоком нападает на ровя, то задеть мохнатым боком, то приклеиться к бровям. Рассердилась осяд, закричала звонко, вот придет с кутана брат, принесет ягненка. Мы расчешем гребешком и бока и хвостик, мы у бабушки потом ножницы попросим. Брат мой ножницами раз, как по шерстке чиркнет, я воды налью в саргас, шерсть должна быть чистой. На крылечке развожу, высушу на солнце, а потом я попрошу дать мне веретенце. А потом возьму спицы и к зиме себе свяжу теплый шарф и рукавицы. Вот тогда и погляжу, как ты будешь веселиться.